back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. Итак, всем привет! Я снимаю вторую часть этого влога. Я очень надеюсь, что когда вы его смотрите, там не 60 минут, как у меня выходит изначально, а хотя бы чуть-чуть меньше, потому что, этот влог, слишком растянулся. Я, сильно болтать не буду, объясню, что как, и мы перейдем к просмотру. Сразу объясняю, что вечером, когда мы перешли границу, мы поехали в Эрзурум, потому что, ехать еще 4 часа дороги к тому городу, который нам нужен был, понимаете, уже тяжело. Из-за этого мы остановились в Эрзуруме, и потом в 4 утра выехали в Эрзинджан. Там нам надо было поехать за документами, вернее, мы вообще ехали в Турцию, чтобы сделать документы, и там мы провели 2 дня, вы увидите некоторые отрывки этого дня, а потом мы поехали в Каппадокию. В принципе, этот влог посвящен Каппадокии, так что просто смотрите и наслаждайтесь. Все, перейдем к просмотру. Зацените технологии в туалете, мы реально в туалете, чтобы вы понимали. Да, ты можешь на турецком разговаривать, они не понимают. Ben bekle. Вы что, рукой открыли? Вот такой. И вот здесь он автоматически тоже работает. Смотри. Закрыл. Не знаю, если сможем. Мы, очень сильно подошли к горе. Блин. Это кто? Я нашла кость дракона какого-то там. Какой дракон? Я шучу, блин. Максимум собаки. Это что, бабочка? Посмотри, какой странный цветок. Смотрите. Я, конечно, Вот, посмотри. Короче, мы вон там дома наши. Вот. А мы уже вон сколько всего прошли. Вот. Нам осталось идти 29 минут. Мы идем. То есть, смотрите, я пошла к ним в гости, но на машине. А сейчас мы идем к нам. Вот. Но мы не дойдем. Да, потому что нам лень. Нас оставили родители одних. Вот это вот Серкан Балат. К нам подсел Серкан Балат. У нас есть Серкан Балат с Алиэкспресса. С Валдерис. Я сейчас сфоткаюсь, подожди. У нас есть Серкан Балат.
Что? Давай. Кроссовки одеваем. О, кишмиш. Закинул. Смайл. Он идет. Он идет. Идите, идите, давайте, не останавливайтесь. Ayşe, sen salto içme. Я не буду сейчас. Ё-моё. İçim açık izle. Что, с каждым разом, что ли, ниже? Hiçbir tarafı. Siz giriyorsunuz, ben çıkıyorum. Gir çık. Снимать газ. Что там? Durmaz abi, resme çekme. Да, сейчас. Buradan kızmakla var. Çekme resimler, nasıl isterseniz tutun. Bu böyle de. Сколько еще мы будем делать в это? Боже мой. Можешь меня сфоткать? Ama şey bu tarafa gidecek. Куда идем дальше? Фонарик включи, здесь не видно. О. Там дальше какая-то пещера. Все, давай пойдем. Ты что, дурочка? Они уходят. Здесь очень низко. В тех пещерах мы вообще плохо. Серьезно? Да. Стоять все. Посмотрите видео, Дима, вот так. А вот önde рассказывай. A városban, ez volt a város. Один кız. А вот Что написано? Вот здесь что-то написано. Здесь что написано? Завтра geçeceğim. Итальяне или Харри. Buradan. А куда? Да нет, идите. Идите, пожалуйста. Burası nerede abi? Neresi? Kim var? Burası da Havalandırma. Tünel tünel. Havalandırma bu tünelde 110 basamak gidiyor. 55-60 metre. Gidiyorsun geri geliyor. Çıkarlar buradan çıkmak isteyen çıkabilir burada. Кто сюда мусор кидает? Вот что за люди такие? написано прям. Итак, вот здесь что-то тоже написано. Тоже что-то. Здесь какой-то. Neyse, Leyla abiye geç. Ha?
Здесь написано тоже. Это, наверное, люди, которые сюда приходили, писали. Да нет. Ну здесь многие, вы видишь, сердечко. Для чего ты сердечко здесь уберешь? Блин, как тут низко. А мне нормально. А мне Некоторые здесь в полный рост ходят. Мариша. Боже, ноги. Ай, Еще туда. блин. Тупик. В смысле? В прямом. Да, реально тупик. Нас обманули. Выходим. Вот он, бежали. Это одномолотая квартира продается. У тебя сколько отдаешь? Там наверх где-то они идут. А ну давайте посмотрим, вы что? Куда? Туда, там тупик. Там тупик? Да. Они бежали. Салам алейкум. Мы приехали к месту, где живут птицы. То есть вот там, вот, вернее, впереди, вот там, вот с этой стороны, живут птицы, летают птицы. Вот. А здесь вот такой вот вид. Кстати, мы не пойдем на воздушные шарики, потому что 100 тысяч, вернее, 130 тысяч за... Не знаю, я потом напишу, сколько у нас людей здесь. Та-дам! Музей керамики, а мы идем делать керамику. Вот здесь у нас будет проходить урок. Вот. Önce içine aç böyle yavaş yavaş. Daha sonra ne istiyorsan onu şekil vermeye başlayın. Fazla sıkmayın. Sadece ortasını yavaş yavaş. Evet, aynı şey. Önce içini aç böyle. Это город Аванос. Вот. Городок небольшой. Аванос. Это герой, который в какой-то войне мину таскал на своей спине сам один. Вот про него история, но мне лень читать. А это еще один какой-то герой, мальчик, которому было 12 лет. Что-то там случилось. И опять же вот про него что-то написано. Мы нашли Макдональдс Аваноса. Он очень странный и нестандартный. Боже. Как все это потом горит. Ой, смотрите, Белоснежка. Как это она уродливая, конечно. Клоун. Это кто-то держит корону. И вот такие красивые места. Видите, какой странный Макдональдс. Мы идем на мостик, на который шатается. То есть это вот так вот такой вот мостик. Вот. И он шатается. Вот такой вот. I'm breathing in and breaking down. I feel my time is running out. Мы приехали в ресторан. Вот.
Sağoluz. Evet. Anamcan. Вот такой туалет здесь. Это все в Каппадокии. Да они сейчас придут. Вот такое красивое место. Давайте сейчас вам покажу, как здесь вообще. Здравствуйте все! У нас новый отель. Идемте покажу его вам. Так, здесь у нас ступеньки для людей, которые там работают. Ну, это не для нас. Там подвал. Там мы храним детей. Познакомьтесь. Диванчик при входе. И давайте зайдем уже внутрь. Здесь, в принципе, очень красиво украшено. А еще здесь одна из самых главных достопримечательностей этого города — это вот эти штуки. Они везде реально. Здесь ничего интересного. Здесь картины. Здесь общий туалет. А здесь комната еще номера. Ну, это мы туда не пойдем, потому что там наших номеров нет. Мы идем туда. Итак, здесь ничего нет особенного. Туда проходят сотрудники. Это не для нас. Это не для нас. И здесь наша комната. Наши хоромы, в которых все слышно. Заходите, проходите. Сейчас все объясню. Итак, комната у нас трехспальная, но у нас 4 девочки. Мы с моей хорошей подружкой, моей сестрой, спим вот на этой кровати. Прекрасно. Кровать удобная, мягкая. Мне подушки не хватает. Это здесь еще девочки спят. Здесь наш мусор, а это мы сегодня делали глину. Вот, ознакомьтесь. Это моей сестры, а это мой. Фонарик был крут в этот момент. Ну ладно. Здесь у нас телек, который не работает. Ну, то есть работает, но мы его выключим. Здесь картина, и здесь мы нашли Исмаила. Это Исмаил. Вот это стоит Алиса. Это шкаф. Шкаф 300 лет назад был построен, видимо, потому что очень напоминает старинный шкаф. Хотя внутри скажешь, что очень даже ничего себе. Так, здесь, кстати, есть фен. И туалетная бумага, что очень важно. Айда дальше. Итак, здесь у нас ванна. Ванна у нас маленькая, но она большая именно изнутри. То есть сама ванна. Сейчас покажу, какая. Заходите, проходите, не бойтесь, не убьем. Смотрите, вот это, в принципе, умывальник. Дальше. Это ванна. Двери очень плохо закрываются, а еще здесь очень шумно. И все слышно. У меня вопрос. Кто это сделал? Ты? Жесть. А это тоже. Это не постанова. Проходите. Какие тапочки? Женщина, уйдите, пожалуйста. Что вы в моей комнате делаете? Это наша комната. Ушла отсюда. Ты кто такая вообще? Уйди отсюда. Что вы в моей... Так, не обращайте внимания, это не подстанова. Здесь туалет, который мы показывать не будем. И все. А что вы в моей комнате делаете? Инек. Скажи про цветок. Сюда. Цветок. Ой, здесь мои родители. Ну, покажи. Там у них вот там комната. Мы выехали, не видели комнату. Это наша столовая. В принципе, еды здесь нормально нет. Шучу, есть. Папа, здесь еда. Все, что осталось. Кишмиш и чай. Ne içtiysiz gibi işte oldu mu? Не.
Вот такой у нас отдых, у нас курорт. Все, вроде все показала. Там еще есть спальня для наших других родственников. Но опять же комнату показывать не будем. Все. Да вы идите уже. Все. Всем спасибо. Всем показала видео. До свидания. Короче, мы кушаем кишмиш. Покажи кишмиш здесь. Вот такой у нас кишмиш. Теперь закидываем. Поехали. Кишмиш закидываем. Поехали. Кишмиш закидываем, короче, кишмиш. Чай. Orada ölüyor. Иди на подавиться. Вот здесь стоит. Я успела уйти. Ну за секунду так успокоились. Ну за секунду так успокоились. Я давно прыгну сняла. Не советую. Не советую. О. Нам будет пофиг, то, что мы здесь едим. Давай быстро, пока у меня тут нет колоды. Annem çıktı. İnek. Что ты делаешь? Не знаю. Не спеши. Шведский стол. Aç. Aç. О, мне принесли покушать. Мы проснулись и уже завтракаем. Моя еда это хлопья, сухарики и помидоры. Вот. А здесь в стенах их выбор. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast and never look back. It's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where it all go. 'Cause we'll be home before we know. I wanna hear you singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.
Так, мы купили вот такие штуки. Там у меня еще вторая. О, видите, ходит мадам. Вот такая сама улица. Мы гуляем, покупаем всякие сувениры. Если снимать можно? Снимать. Потом себе скинь и выкинь. Ama ya beni yapılan şey sağ beni ya ama Это что, музей? Allah beni almasını da Это что, кристаллическая? А что это такое? Лодка? Ну, как видишь. Карта какой-то. А по маме ничего сделали, ладно, что это? Ой, они здесь разукрашивали, что ли? Здесь очень красивое место. Ой, яичницы делали. Художественная какая-то галерея, что ли? Ne kadar iyileşmişler. Aferin size. Ama Arabistan'dan misafirimiz geldi. Arabiya. Aferin size. Ama Arabistan'dan misafirimiz geldi. Arabiya. Ben Kopenhagen'den. Leyla sen nereden? Ne oldu? Ben aslında da. Çıkarın mı Racan. İslam'a abi Sakrat'ta oturan nereden geldi abi? Bu da şeyden geldi. Saudi Arabistan'dan. Hele bir söyleyelim. Türkçe'de. Открой личи kafanı. Etme kızım ben bir şey de bil. Kendimizinkiler. Bir tamamla eve dur. Вот такой прекрасный вид с высоты. Боже мой, ничего не вижу. Это башня. Вернее, отель, наверное, там. Sen bundan tut. Emri doğru. Baba. Я первее всех дойду туда. Ай, блин, а! Я думала, первее всех забираюсь. Боже, я уже устала. Он слишком длинный. У него обычный шаг, а у меня 2 шага. Боже. Фух. I don't know if you could take it. No, you wanna see me naked, naked, naked. I wanna be a baby, baby, baby. Spinning in his red just like he came from Maytag. Rocket with it on the brown liquor. When I get like this, I can't be around you. I'm too little to dim down the night. Cause I can into things that I'm gon' do. Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Nereye gidiyorsunuz? Antalya. Davay. Кататься будем, кайфовать. Hadi güle güle size. Hey!
Bırakmazlar abi. Aşkırı. Bas. Senin gözün kör olsun. Yardımcı arkadaşlar 50 lira. С нами едет араб. Time is running out. The fire in my heart will burn me to the ground. Mamake. Hay. Где бы была я, если бы не сила моя моря? Заметишь меня словно жертву, danger, watch out. Это наш драйв, это наш стиль. Каждый день что, никогда штиль. Знаешь, наша любовь бьется током. Мы сопьем на лапе до лока. Тот, кто не стал соком. Не знаю ярче слов. И все дальше вместе тепло огня. Ведь ты знаешь, что я только твоя, если без тебя. Итак, вы просмотрели этот влог. Я не знаю, что говорить, потому что у меня слишком много эмоций.
этот влог для меня стал, ну, прям чем-то больше, чем просто влог. Кстати, я очень надеюсь, что вам понравился он, потому что здесь вы чуть-чуть увидели жизнь кавказской девушки, или как можно сказать. Ну, короче, вы увидели чуть-чуть танцев, чуть-чуть разговоров наших, хотя в прошлом влоге они были, они есть, но все же в этом влоге все по-другому, в этом влоге почему-то все прям по канонам Турции, что ли, или как это назвать. Ну, короче, я очень надеюсь, что он вам понравился, потому что я когда смотрю его, я просто, у меня лыба до ушей. Я, кстати, большая молодец, потому что мой влог вместо 60 минут стал сколько там, 30-40. Так я с вами прощаюсь, встретимся в третьем влоге. Это вроде, ну, почему вроде? Ну, это вроде должен быть последний, да? Я очень надеюсь, что это будет последний, мне его не придется делить на 2 части. Я уверена в этом. Так что вот, все. С вами была я, Лейла. Мы все прощаемся. Пока-пока.